Когда из воздушного шарика уходит воздух, получается ветер. Интересно, ветер помогает или мешает? Я у бабушки спросила, может помогать ветер? И мне бабушка сказала, ветер помогает сушить белье. И мама рассказала, что ветер помогает садить новые деревья. Он сдувает семена и уносит их в другое место. И там весной начнет расти новое дерево. В солнечный день ветер обдувает нас, чтобы нам было не жарко. Играть на детской площадке. Ветер по морю гуляет и кораблик подгоняет. Он бежит себе в волнах на раздутых парусах. Папа мне рассказал, что ветер помогал на мельнице муку молоть. И мельницу назвали ветряная. Теперь мы узнали, что ветер помогает. Но может ветер и мешать. Если будет ветер очень сильный, он как в сказке волк может что-нибудь сломать.